Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshthipati Bande Guru Padodandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda Nandanam Bande Radhika Charana Dayam Gopiyano Samayuktam Bindavanam Manoharam Vancha Kalpataru Vashakipasindhi Bhavacham Patitanam Pavune Bhavishnavibhyo Namo Namah Mukam Karoti Vachalam Pangunglam Haitagirim Yatkipatamaham Vande Paramananda Madhavam Vrindavai Tosidevai Piyavai Kesavasacha Shnavakti Pade Devi Sattavatvai Namo Namah Narayana Namaskritta Narunjaiva Narottamam Devin Saraswati Vyasam Tato Jayo Madire Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadhanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varuna Deyam Sada Parivabhagnam Abhishtaduham Tethas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Vita Tiham Panotopal Bhavadiputam Bande Mahapurusote Charuna Arvindam Yat Pada Pallavana Kachanda Manichataya Vispuriji Takimapigavadushu Adarshi Purna Nuragara Sasagara Saramurti Aradhika Maikada Kipam Karus Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Ajanulambita Bhujo Kanaka Bodhato Sankirtanai Kapitaro Kamala Yutaksho Vishambaro Dijavaro Jagadharma Palo Bande Jagat Priyakaro Karuna Bhataro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibharupam Bhuktincha Muktincha Dada Sinitam Bhavan Rupe Nasada Nadanam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tvam Bhagam Narayano Priyamanango Madapuharam Varanasi Purapati Bhajavishanatham Vagisha Jusha Vadane Lakshmir Jasya Chavakshasi Jasyaste Desambhid Tvam Nishingamaham Bhaje Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Labdha Sudurlabhamidam Bahusambhamante
Manusha-martha-dama-nittama-pi-ha-dhira Turanam-jate-tana-pate-tana-mitu-yava Nishya-saya-visuh-visaya-sarvato-khalu-sat Labdha-sudur-lava-midam-bahu-sambhavante Manusha-martha-dama-nittama-pi-ha-dhira Turanam-jate-tana-pate-tana-mitu-yava Nishya-saya-khalu-visaya-sarvato-sat Gaudi Гоштипати. Шишила Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад Парамахамса Джагадгуру сказал, если мы истратим всю нашу жизнь на то, чтобы сражаться с Майей, тогда когда мы начнем Харибаджан? Годи Гоштипати. Шишила Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад Парамахамса Джагадгуру сказал, если мы собираемся всю жизнь сражаться с Майей, тогда когда же мы наконец начнем Харибаджан? Оставаясь в Майе, когда в сердце Анартха настоящий Харибаджан, мы не можем его начать. Прабхупада много раз об этом сказал. И это основная проблема. Истинный Харибаджан, он начнется после того, как мы освободимся от Майи, когда у нас не будет анарт. Тогда, возможно, будет начать Харибаджан. Но если вы будете сражаться с Майей всю свою жизнь, тогда когда же вы начнете Харибаджан? Много раз я уже это обсуждал под руководством Прабхупады, что победить Майю никто так не может осмелиться сказать это. Люди хотят избавиться от Майи, но не хотят ее победить. В этой шлоке Канака Камини Пратишта Бхагини говорится Чадьячи Джари Сейту Вайшнав. Когда Канака Камини, Пратишта Камини, они уйдут, тогда вот этот преданный, практикующий, он станет вайшнавом. И здесь очень особенность большая. Прабхупада не пишет, что тогда, когда кто-то избавится от Канака Камини, тот, когда он их прогонит, Прабхупада не пишет, что кто-то может от них избавиться лично, то есть кому удастся прогнать их, тогда тот станет вайшнав. Нет, он пишет, когда Канака Камини, Пратишта, Бхагини, когда все они оставят этого практикующего саду, когда все они уйдут из его жизни сами, автоматически, тогда он становится вайшнавом, настоящим истинным саду. И что это значит? Прабхупада мог бы написать спокойно, когда Канака Камини Пратишта, когда кто-то уже все вот эти вещи оставил, он становится саду. Нет, это невозможно, это ложное эго. Мы не можем оставить Блабу Пуджа Пратишта, ничего из этого. Никто не может такое заявлять. А если он и так делает, то есть заявляет это, то он лжет. Канака Камини Пратишта Бхагини, их невозможно оставить. Это практически невозможно. Тем не менее, это возможно по милости Бхагавана, Гуру Вайшнав, Лаба, Пуджа и Пратишта, они могут автоматически пролить свою милость. Окей, хорошо, совершай баджан спокойно, мы уходим. Когда привидение, оно вселяется в кого-то, привидение, оно не хочет уходить. И когда какую-то саду или кто-то могущественный, он совершает какие-то процедуры, чтобы ритуалы, чтобы прогнать призрака, привидения. Привидение, оно в конечном итоге само уходит. Привидение говорит, окей, хорошо, дай мне вот это, и я ухожу. Канака Камини Пратишта Бхагини — это привидение своего рода. Материальная пратишта, она не существует, это нет реальности. Она может с вами поиграться какое-то время, как ойла, пурурава. Как в случае пурурава. Слышали имя пуруравы?
глупые слышали. Это был могущественный король. И Урваши, она пожелала выйти за него замуж. И это была самая возвышенная апсара на райских планетах. И, в общем, они поженились. И Пурурава, он даже не смог сосчитать, сколько лет прошло, играя в играх с Урваши. День и ночь проходили, он все игрался. Он даже не мог себе представить. И потом... То есть там было одно условие, которое Урваши поставил. Если ты не соблюдешь вот это условие, я тебя оставлю. И, в общем, вот это вот произошло. И Пурурава хотел наслаждаться. В общем, и потом все закончилось, и Урваши, она его оставила и ушла. И Пурурава, он просто, его положение было подобно какому-то попрошайке уличному. Он настолько был могущественным королем, Пурурава. Но тот Пурурава, он сейчас, впоследствии он расплакался, как какой-то уличный попрошайка. Но смотрите, он был таким могущественным. Даже полубоги не были такими могущественными. И вот этот Пурурава превратился в какого-то уличного попрошайку. «О, Урваши, где ты? Без тебя я не могу существовать». То есть он все ее звал и плакал. И в конечном итоге Гандхарвы его обманули. Они решили его обмануть. Они дали ему... Они создали... Это как Сита-деви. Когда Сита-деви была похищена, Равана похитил тень Ситы. Можете думать таким образом, своего рода тень. Сита, она приняла прибежище в Агнистале, то есть... Урваши, она не вернулась к Пурураве. Урваши оставила его, потому что вот это вот условие не было соблюдено, установленное ей. Но Гандхарвы обманули Пурураву, и они дали ему фальшивую Урваши. В итоге... После чего Пурурава, он расплакался, сказал: «О, Господь мой, я был просто заколдован этой иллюзией. Как же я смог растратить всю свою жизнь, играясь с Урваши? Жизнь закончилась. Все прошло». Смотрите, Урваши, она хотела наслаждаться с Пуруравой, а Пурурава хотел наслаждаться Урваши. Но в итоге кто наслаждался кем? Поймите, это своего рода... это майя, это абсурд. Никто в этом мире, никто ничем не может наслаждаться. Если они будут это пробовать наслаждаться, то это заточит их во всех этих мирах, начиная с Брахмалоки и заканчивая последними адскими планетами. Во всех этих 14 мирах никто не может ничем наслаждаться. Это майя, это заблуждение, это какой-то гипноз. Все, что доступно в этих 14 мирах, объекты, которые должны быть использованы в Кришна-бхаджане, это не то, чем вы можете наслаждаться. И вот Пурурава осознал: я пребывал в иллюзии, моя жизнь прошла. Что же делать? Пурурава, в общем, жаловался таким образом, но время ушло, его не вернуть. Когда проходит доля секунды в вашей жизни без Харибаджана, все, ее не вернуть. Наша Гуру Варга, Горки Шурдас Бабджи Мараш, Прабхупад, Шрила Бхактидайта Мадхава Госвами Мараш, они не теряли никогда, не постоянно.
погружены были. И Прабхупада сказал, что полная вайрагья Рагхунат Дас Госвами, она присутствовала в жизни Гаура Кишор Дас Бабаджи Махарадж. То есть мы видим ту же вайрагью. Прабхупада сказал, он отказался от всего мира. Наш Гаура Кишор Дас Бабаджи Махарадж, он отказался, он начал своего рода эволюцию, он начал инициировал эту революцию, то есть он не просил помощи ни у кого, не позволял, ну, даже ничего не принимал, ни одежду, ни просад. Это своего рода эволюция. Это невозможно. Его вайрагья — это что-то нечто невозможное. Гаура Кишор Дас Бабаджи Махарадж, он отрекся от всего мира, потому что они все против Бхагавана Шри Кришны, они не заинтересованы в нем. Он ел даже сырой рис. Сырой рис. Он мыл этот рис в водах Ганги, в горшочке, добавлял туда соли и один перчик, чили, предлагал это Кришне и вкушал. Наши сердца разбиваются, что чем мы занимаемся и как они жили, что они сделали. То есть, как они жили. Если мы задумаемся над этим, тут можно с ума сойти. Как же это вынести все? Преданный, кого Гуранга Махапрабху берет на руки и танцует с ним, как Харидас Такур. И вот этот вот преданный, Гаура Кишор Дас Бабаджи Махарадж, он отказается от всего мира. То есть, мир с ним не сотрудничает. Окей, хорошо, идите, мне никто не нужен. И всю свою жизнь Гаура Кишор Дас Бабаджи Махарадж, он совершал баджан. И как он оставил тело? Оставил тело на берегу Ганги. И Прабхупада. Он узнал о том, что Баба оставил тело ночью. И как только он получил эту информацию, он тут же ринулся, побежал, как сумасшедший, из Чайтанья-матха. И он пересек речку, добрался до места, где Баба был. Он упал на землю, предложил пранам. И он увидел, что все сахаджии, они хотели завладеть апракрита телом Гаура Кишор Дас Бабаджи Махараджа, потому что это бизнес, можно же заниматься, проворачивать дела. Мы можем сохранить это тело, мы можем построить самадхи и спрашивать пранами у всех. Таким образом, в настоящее время все наши божества, все самадхи, все храмы — это объекты нашего, то есть это бизнес. Мы проворачиваем дела посредством всего вот этого. А иначе как мы будем заниматься бизнесом, если у нас не будет ни храма, ни божеств, кто нам будет пранами предлагать? То есть более разумно иметь все эти дела, все эти вещи. Я не буду обсуждать это в подробностях, потому что нам нужно продолжить нашу тему. Таким образом, Прабхупаде удалось получить тело Гаура Кишор Дас Бабаджи Махараджа, то есть отбить его у сахаджи. И даже полиция пришла. Начальник полиции, он даже явился на то место, когда вот там вот эти вот были споры. Он, в общем, посмотрел на то, что происходило, он задал вопросы сахаджи, там начали доказывать, мы ученики Бабаджи Махараджа, он хочет забрать его тело. И тогда полицейский посмотрел на Прабхупаду, на его лотосные стопы, посмотрел на лица этих сахаджиев, идиотов. И в те времена полиция, она была честная. То есть сейчас можно заплатить денег, и полиция будет делать то, что вы прикажете. Но, в общем, вот этот полицейский, он спросил Прабхупада, что произошло. И Прабхупада сказал, смотрите, это не ученики Бабаджи Махараджа, я единственный его ученик. Я единственный ученик этого Парамахамсы. И смотрите, у него так много ложного эго. Он единственный ученик. Когда я
если я скажу, я единственный ученик Бхакти Прамод Пури Госвами Махараджа, я единственный его ученик, у меня нет этого права, потому что я на самом деле не его ученик. Что я для него сделал? Мне стыдно такие вещи говорить. Но когда это говорит Прабхупада, это совершенно на 100% Прабхупада не врет, и это не его ложное, это не ложное эго совсем. Здесь речь идет о служении Бабаджи Махараджу. Это не время показывать свое тринадапи. Бхава, смотрите, я тринадапи, я такой скромный. Нет, здесь речь идет, это поворотный момент. Сахаджия, они могут завладеть телом Бабаджи, и с другой стороны, Прабхупада, он один. И это не то время, где там показывать какую-то там честность и так далее. Прабхупада сказал, я единственный ученик. Прабхупада сказал, если они ученики Парамахамса Баба, то пусть они подойдут к апракрита телу Бабаджи и заявят, поклянутся, что они его истинные ученики. Хорошо, я знаю, они занимаются всякой ерундой, денно и ночно у них одежды Бабаджи, а они занимаются всякой ерундой. Вы согласны? Нет, мы не занимаемся никакой ерундой. Тогда выйдите все и дотроньтесь к телу Бабаджи Махарадж и поклянитесь, что в течение месяца вы не совершали никакого грязного общения. Прикоснитесь к телу Бабаджи Махарадж. Окей, хорошо, не надо, не нужно говорить об одном месяце. Хотя бы одну неделю, если вы ерундой не занимались, если вы не совершали плохого общения. Да. Хорошо, забудьте про одну неделю. Хотя бы в прошлой ночью кто из вас не занимался? И, в общем, никто не осмелился ни выйти, ни поклясться перед телом Горкишор Дас Бабджи Махарадж. И тогда полицейский, он удивился. Когда кто-то смотрит на вайшнава, он поражается, какое же это могущество. После вот этого вот инцидента Прабхупаде удалось предать тело Горкишор Дас Бабджи Махарадж самади. И вот эта вот самади, которая построил Прабхупада, оно потом погрузилось под воду. Когда Прабхупада, когда он узнал об этом, то Прабхупада, они перенесли самади, построили новые самади мадиры на берегах Радакунды в Чайтанья-матхе. Таким образом, Прабхупада, он хотел всегда исполнять наказание Горкишор Дас Бабджи Махарадж. Целый мир может ругаться, оскорблять, что нам это не интересно. И люди, они настолько дерзки, что они спрашивают, а какое служение совершил Прабхупада? Какое служение он совершил? Он даже не жил с Горкишор Дас Бабджи Махарадж. Они такие материалисты, они как собаки и коты. Они лают или что? Они хотят лаять таким образом. А что вы имеете в виду, подразумеваете под севы? Шрила Горкишор Дас Бабджи Махарадж, он хотел занять Прабхупаду в этом служении. Он был очень удовлетворен. Он видел, что Вимала Прасад, он проповедовал чистую бхакти-сиддханту. Гуру Сева не означает, что нужно мыть одежды Гурудева, стирать. Я должен жить в храме с Гурудевом и жить в этой политике. Все идиоты должны слушать об этом. Это не Гуру Сева. Кешава Госвами Махарадж сказал об этом. Там был кто-то в Чайтанья-матхе сказал, что они не сделали никакого служения, они не совершили никакого служения. И Кешава Махарадж сказал, они думают, что они думают, что храм, он сделан из цемента, из кирпичей, и они думают, что вот это храм. Они думают, что Прабхупада, он ограничен кирпичами.
Чайтанья Мат в моем сердце. Если у вас есть такая сила, докажите, что Чайтанья Матха нет в моем сердце. Если вы сможете это доказать, я могу перестать говорить Харикатху и уйти, удалиться. Мое желание, оно таково. Мы должны прославлять Чайтанья Мат и Гауранга Махапрабху. И это было мое обещание с самого начала, моя клятва своего рода. Гурупад Падма сказал мне, если ты будешь служить Прабхупаде, то будь уверен, ты будешь служить мне. Он мне так сказал. Он мне лично это сказал. Если ты будешь служить Бхактидета Мадхава Госвами Махараджа, ты будешь служить мне. Если ты будешь служить Шридхар Госвами Махараджа, ты будешь служить мне. Пусть люди говорят, что они хотят, что я вне Мадха, как хотите. Я не хочу себя выдавать за преданного. Я представляться преданным. Если вы даете мне какие-то, если вы меня как-то почитаете, выражаете свое почтение, я это передаю Гуру Махараджу. Я тот же самый, как я был раньше, когда я совершал Мадхукари во Вриндаване. И, в общем, Самади Горкишор Дас Бабаджи Махараджа, его потом перенесли в Чайтанья Мат. Жить на территории храма, это не жить в Чайтанья Матхе. Чайтанья Мат апракрита. Они думают, что вот Прабхупада, он там ограничен вот этими вот вратами Чайтанья Матхи. Но это глупое понимание. Чайтанья Матхи — это Бибхувасту, это бесконечное, нечто бесконечное. Те, кто хотят служить Чайтанья Матхи, им разрешено, позволено Чайтанья и Махапрабху служить Чайтанья Матхи. Вот поэтому идиоты, они постоянно спорят, что какую севу совершил Прабхупада. Он даже не жил с Горкишор Дас Бабджи Махараджа. Но они не знают, что самое главное служение Гурупад Падмы — это Гора Вани. А Гурупад Падма, он сам является сварупой Гора Вани. Прабхупада — это сварупа Гора Вани. Кешав Госвами Махарадж — это сварупа Гора Вани. Бхакти Прамод Пури Госвами Махарадж — это сварупа Гора Вани. Чистые преданные, они сварупа Вани. Их сварупа — это Вани сварупа. Идиоты могут сражаться, говорить такие вещи. Но Горкишор Дас Бабджи Махарадж, он был полностью удовлетворен Прабхупадой. Однажды Прабхупада, он заплакал и сказал: «Бабджи Махарадж, Парамамса Бабджи Махарадж никогда никому не позволял не позволял никому даже вот приходить к нему, а когда он кого-то видел, что кто-то был искренний, с чистым сердцем, он тогда принимал этого преданного, прям как Джагадиш Прабху. И до этого Бабджи сказал, что Горкишор Дас Бабджи Махарадж, он даже сдал пыль со своих лотосных стоп Прабхупаде, поэтому он был доволен им. Однажды Джагадиш Прабху, он пришел в Баджан-Кутир Горкишор Дас Бабджи Махараджа с арбузом, и он предложил поклон, и баба спросил: «Ты откуда?» «Я из Майяпура». «А, заходи, заходи, присаживайся. А что ты принес?» «Арбуз, дай мне его». Горкишор Дас Бабджи Махарадж, он от всего откатывался, все выкидывал, и он принял этот арбуз, и он усадил Джагадиш Прабху, попросил его спеть киртан. «Да, конечно, я могу спеть киртан с твоего разрешения». И вот Джагадиш Прабху, он спел киртан. Горкишор Дас Бабджи Махарадж, он был удовлетворен, закрытыми глазами он сидел, он сказал: «Здорово, здорово». Когда кто-то поет Харикатху киртан от сердца, и это мой личный опыт, я говорю то, что я чувствую, то, что я осознал. Когда я был во Вриндаване, Гуру Махарадж, он занял меня в служении Дауджи, потому что там были какие-то проблемы, кто-то там украл из преданных что-то, и они там потом сбежали. В общем, Гуру Махарадж дал мне мантру, и он сказал мне: «Ты увидишь результат».
И я по вечерам отправлялся на даршан. По вечерам я ходил на даршаны. Я заходил каждый день в Радараман, в Радагакуланандан. И когда я приходил в Радагакуланандан, каждый день в 7:30 или что-то в этом роде, в 8, там был один преданный, очень пожилой брамачари, и он сидел с караталами, и он с опущенной головой сидел напротив Радагакуланандана и пел киртан. И когда я туда приходил по вечерам, я предлагал поклоны и совершал парикрам в самадхи Локананда с Гусвами, Наротам Такур. И я постоянно был очень удивлен видеть этого брамачари. Брамачари, он даже не смотрел на Бхагавана, даже не смотрел на него, как будто если бы он чувствовал себя повинным, как будто бы он думал, что он совершил большое оскорбление, и у него не было права посмотреть на Бхагавана. И вот в этом настроении он совершал киртан. Но киртан, он не был таким прям внешне, он не был таким прям уж каким-то выдающимся. Но этот киртан, он трогал мое сердце постоянно. Я не знаю почему, когда кто-то говорит харикатху от сердца, когда кто-то совершает киртан, это трогает сердца других людей. Конечно же, если у этих слушателей, у них нет оскорблений в багаже. Все невинные люди, их сердце будет изменено, на их сердце окажется воздействие посредством искренней харикатхи. Это кто-то, может быть, даже принадлежит какой-то другой религии. Но когда он слушает, он чувствует какие-то изменения. И вот Гора Кишордас Бабаджи Махарадж, он всех отправлял, он никого не принимал. Но когда он видел искренних преданных, то он принимал их. И однажды Прабхупада сказал, Баба никогда не разрешал никому трогать свои лотосные стопы. Когда кто-то дотрагивался силой Бабаджи Махарадж, он говорил, что вот эти люди, они повстречаются с большими проблемами. То есть у тебя будут большие проблемы. Зачем ты прикоснулся к моим стопам? Большие проблемы — это значит, что это своего рода проклятие внешнее, но это означает, что проблемы материальные уйдут, то есть вы все потеряете, всю материю. То есть человек-материалист, он расстроился, когда такое услышал от Гора Кишордас Бабаджи Махараджа, и он пришел к Прабхупаде и сказал, я посетил Гора Кишордас Бабаджи Махараджа, я дотронулся до его лотосных стоп, и он меня проклял. Зачем ты дотронулся до моих стоп? Ты потеряешь все, у тебя будут проблемы. И Прабхупада сказал, а почему ты расстраиваешься? Это не проклятие, это благословение. Ты хочешь материального процветания. Что такое сарванас? Сарванас значит, ты потеряешь все, ты будешь в опасности, в материальной опасности. Когда Брахман проклял Махапрабху, ты не будешь счастлив в материальном мире, твоя самсара материальная будет разрушена, и Махапрабху засмеялся. Я хочу такое проклятие. Когда Брахман на Ганге, он взял свой шнур святой, и он священный, и он проклял Махапрабху, ты не будешь наслаждаться семейной жизнью. И Махапрабху, он засмеялся и сказал, я тебе очень благодарен, я хочу такое проклятие, я искал такое проклятие. И Прабхупада, он, в общем, сказал такие слова, смотри, это благословение. Ты думаешь, Прабхупада сказал, ты думаешь, что у нас есть такое право дотрагиваться до лотосных стоп Парамахамса Бабаджи? Ты так думаешь, зачем ты прикоснулся к его лотосным стопам? Одна пылинка с лотосных стоп Гора Кишордас Бабаджи Махараджа, даже Бхагаван Шри Кришна, Гуранга Махапрабху хочет эту пылинку. Даже Гуранга, он хочет
получить пыль с лотосных стоп гор Кишордас Бабджи Махарадж. И вот эту пыль ты трогаешь, ты позволил себе дотронуться до его лотосных стоп. А что ты сделал такого, чтобы заработать эти сукрити? Бхагаван Шри Кришна, он сказал, я бегаю за своими преданными. Бхагаван Шри Кришна сказал Удаве, я бегаю за преданными. Ты знаешь почему? Потому что когда преданные, они передвигаются, они поднимают пыль, и пыль, она взымается в воздух, и я, находясь позади них, я получаю эту пыль на свое тело. На моем теле бесконечные, то есть бесконечное множество брахманд, миров, и все они могут получить благо. Бхагаван Шри Кришна сказал такое. Я всегда бегаю за преданными, потому что когда преданные, они шагают, ну то есть передвигаются, то пыль, она поднимается в воздух, и она может осесть на моем теле. И так я получу мангалы, и все бесконечные миры, которые пребывают во мне, они тоже получат мангал, благо абсолютное. И это факт. Таким образом, Прабхупада сказал, однажды я пришел к Бабаджи Махараджу получить его дарши. Я предложил ему поклоны. Он со мной разговаривал, и я не знаю, почему, по какой причине, каким образом и по какой причине, но Баба начал. Бабаджи неожиданно стал давать пыль со своих лотосных стоп. Он дотрагивался до своих ног и гладил меня по голове, опять брал пыль и опять дотрагивался до головы моей. И Прабхупада, он сказал, я удивился, Парамамса Баба никогда никому не разрешал дотрагиваться до его лотосных стоп, но он сам своими руками взял пыль с его лотосных стоп, и он поместил мне ее на голову. Он прям вот дотронулся до моей головы. Но вы не можете себе этого представить. Сфера преданного служения, духовная сфера, кто в каком положении находится, на каком уровне, мы не знаем. Вот мы... О, Парамамса Бабаджи, пожалуйста, помоги мне избавиться от моей капаты, от моего лицемерия. Я хочу стать искренним. Я хочу... чтобы сердце мое было искренним. Я молюсь Гор Кишордас Бабджи Махараджи. Я не могу у него спросить совершать баджан, это слишком много, но, по крайней мере, я хочу слушать Харикатху Киртан. И наш Шрила Бхакти Дайта Мадхава Госвами Махарадж. Его имя, оно вошло в историю в духовном мире. В духовной сфере его имя — это нечто выдающееся. Он пожертвовал свою собственную жизнь Прабхупаде, пожертвовал свою жизнь братьям своим духовным. Даже те духовные братья, которые его оскорбляли, они пошли против него. Бхактидетта Мадхава Госвами Махарадж, он всегда им служил. «О, дорогой духовный брат, живи со мной в храме, дай мне твою милость». Мадхава Махарадж постоянно говорил, что если вайшнавы живут в храме, я не знаю, что такое баджан. Я просто думаю, что служить им — это мой баджан. Смотрите, какая скромность, смирение. Я не знаю, что такое Кришна баджан, но я слышал, что служить гуру вайшнавам это баджан, поэтому я хочу всегда служить Гуру Вайшнавам. И до последнего момента своей жизни, до конца жизни, я вам не рассказываю какие-то сказки. Вы не видели Мадхава Госвами Махарадж, вы не знаете. Вы не знаете, кем был Мадхава Госвами Махарадж. Мы горды. Мой Гуру Пад Падма, мы горды. Наш Гуру Пад Падма — это Бхакти Дайта Мадхава Госвами Махарадж. Я могу кричать громко об этом. Парампуджа Пад Мадхава Госвами Махарадж, он дал мне эту возможность сказать, что я его ученик, потому что я не квалифицирован.
такая личность — это большая редкость. После Прабхупады он был единственный гуру варга, кому удалось построить столько много храмов по всей Индии. Не только это, но не только он построил много храмов, но все они располагаются в очень важных местах. Ему удалось купить землю там, где вы не можете даже купить квадратный инч, квадратный, как сказать, инч по-русски. И он, Бхактивалпитирта Госвами Махарадж, он постоянно брал меня с собой на проповедь. И Махарадж понял, что я не мог принимать вот этот вот просад, который там готовили. Махарадж, он понял это. И в итоге он сказал Бхактивалпитирта Госвами Махарадж: то, что готовят для меня, ты можешь также это принять. И я удивился, он большой ачарья, я вообще никто, а он большой ачарья мировой. И он сказал: что готовят для меня, ты можешь тоже это принять. А как я могу пойти к Севаке и спросить то, что, чтобы мне дали то, что готовят для Махараджа? У Севака, у него ложное эго. Он может ответить, может как бы отослать. У меня не было на это права. И Бхарати Махарадж иногда говорил Севаке своему: дай вот остатки просада Бабаджи Махараджу. В общем, каким-то образом я и вот по милости Бхактивалпитирта Госвами Махарадж я посетил много мест и видел, какие храмы. Даже во времена Прабхупады не было храмов в таких местах важнейших, стратегических, в Чандигаре, в Панджабе. Там там это самое главное место в Чандигаре. И там Мадхава Махарадж построил храм. И вот в Асаме, в Калькутте, в Майяпуре. Я удивляюсь, как это стало возможным. В Хайдрабаде. Хайдрабад — это сердце Индии. Это посередине, в центре Индии находится. Как стало возможным для Мадхава Госвами Махарадж построить столько много храмов во всех вот этих вот местах важнейших? А мы неудачливы, потому что мы не можем получить от этого блага, потому что мы заняты сейчас в политике, и мы ругаемся. Конечно же, Махарадж, он за это не в ответе. Он дал такую милость большую. Мадхава Махарадж, он был таким милостивым. Мы никогда не сможем отплатить ему, даже если мы будем стараться целую вечность, как, насколько он был милостив. Построил столько много храмов. Мы не можем организовать 4-5 харикатхи, но подумайте, в одном храме какой-то там праздник, нужно переместиться, отправиться в Хайдрабад, потом там где-то что-то другое происходит. Ну, то есть нужно постоянно все на связи поддерживать, потому что если Гурудева не посещает храм, если Гурудева не в храме, то кто будет контролировать тех, кто в храме живут? Они все занимаются проповедью, но сначала нужно проповедовать самому себе. После того, как я закончу проповедь самому себе, мне нужно проповедовать тем, кто в моем окружении. Это Сиддханта Прабхупады. Но сейчас даже нет признаков. Гурудева отсутствует где-то, он там, где-то он чем-то занимается, чем ему нравится. Ну, то есть сейчас в настоящее время такая ситуация. Но Мадхава Госвами Махарадж, он постоянно, то есть приезжал во все храмы, и он, то есть постоянно, в течение года он участвовал во всяких разных праздниках,
и так далее. Можете представить, кто такой Мадхава Госвами Махарадж. Он постоянно путешествовал в течение целого года. Как только заканчивалось какое-то событие в одном месте, он там их всех заправлял горючим и потом отправлялся в другое место, и там их тоже людей заряжал. И только достаточно было посмотреть на Мадхава Госвами Махараджа. Ему даже не нужно было ничего говорить. Только если посмотреть на него и предложить ему поклон, это более чем достаточно, чтобы очиститься. Как, так, такое, такая красивая у него форма тела. Он был... Люди постоянно думали, что Мадхава Госвами Махарадж был сыном Прабхупады. Бхактисиддханта Сарасвати Такур Прабхупада. Они были очень похожими. «А, ты сын Бхактисиддханта Сарасвати Такур Прабхупада?» Они говорили так. Он был высоким, и его поведение, его руки, они доходили до колена. Он Махапуруш. Мы удачливы. Мы такие удачливые, мы из Гаудия Матха. Но то, чем они в настоящее время занимаются, я не в ответе за это. И я поэтому перестал тоже посещать разные собрания, потому что мне не позволяют говорить. Гуру Варга знает, люблю ли я Гуру Варгу или нет. Мне не нужно никому ничего доказывать. Гуру Варга все знает. Я должен был там сейчас говорить Харикатху, но я не могу туда пойти. Но Мадхава Махарадж меня здесь видит. Я удачлив. Они все вот эти вот вайшнавы, это поддержка моего бхаджана. Я такой бесполезный и грязный. Они меня защищают. Они создали вот этот вот кордон. И я не могу пересечь этот кордон, и я не могу заниматься всякой ерундой. Они меня защищают, это моя Гуру Варга. Сегодня это день явления Бхакти Дейта Мадхава Госвами Махарадж, Уттана Кадыши, те, кто соблюдает Чатурмасю с Икадыши, они сегодня заканчивают свою врату, Картик врату. И Гор Кишор Дас Бабаджи Махарадж также, он оставил этот мир, и Мадхава Махарадж, он явился в этот мир, как если бы Гуру Кишор Дас Бабаджи Махарадж оставил своего представителя в этом мире. То есть один ушел, другой пришел. И это вот просьба вашим лотосным стопам. Слушайте постоянно Харикату. То, что я вам говорю, я знаю, это практически невозможно переварить. Но я прошу прощения, что я так... говорю такие тяжелые вещи. Я представитель Гуру Варги. У меня нет ничего другого вам сказать. Я говорю только то, что исходит от Гуру Варги. Потребуется некоторое время, чтобы это все переводить. Но, пожалуйста, слушайте, не прерывайте. То есть вот этого Харикатха, особенно вчерашняя или вот предыдущие дни, слушайте ее много раз, а иначе вы не выдержите в духовной жизни. Вы не сможете прожить. Если вы поймете, что это лекарство, тогда у вас все получится, а иначе нет. Когда вы уедете в свои страны, когда вы будете жить в ваших странах, это должно быть у вас такое правило. Нитья баджан, слушать постоянно одну харикатху в день и совершать анник, и совершать киртан. Каждый день, нитья сева. Вчера я говорил о том, когда Саттва Бхава является в нашем сердце, и когда это становится предоминирующим фактором, тогда это дает нам возможность прогрессировать. То есть это означает, что наш ум, он успокаивается, стабилизируется. Когда у вас пребывает сатва, предоминирует сатва, тогда вы сразу же начинаете интересоваться знанием. Это признак сатва, сатвы. Когда сатвика бхава является в сердце,
Когда саттва бхава является в сердце, тогда вы вдохновляетесь получать знания. Ну, может быть, даже не дивья гьяна, но вы заинтересованы в получении знания, вы хотите увеличить багаж ваших знаний. И при помощи общения с Гуру Вайшнавой вы можете изменить сердце и получить дивья гьяна, но это случится позднее. Бхагаван говорит, когда люди достигают вот этого уровня саттвы, когда саттва становится предоминирующим фактором, то они вдохновляются следовать, по крайней мере, обычной дхарме. Вот мы, нам нужно совершать паломничество, мы можем принимать омовение в святых реках, мы можем давать пожертвования саду, служить гоумате и так далее. И люди начинают следовать дхарме, обычной дхарме. Асу нашатитан мулохи адхарма убхайе хати. But finally, when саттвагун increasing, когда саттвагуна увеличивается, когда саттвагуна она увеличивается, тогда автоматически раджагуна и тамагуна, им не остается места. Когда саттвагуна растет, тамагуна и раджагуна, они пугаются и уходят. Если в зимнее время в дом заходят воры, они ломают замок, входят в комнату. Если хозяин дома не спит, он бодрствует. Он не спит глубоким сном тогда, когда он слышит звук ломающегося замка тогда, и он начинает кричать «Кто там?». И тогда воры, они пугаются и убегают, потому что они понимают, что там хозяин, и он не спит. Точно так же, когда саттвагуна, она увеличивается до определенного уровня, то есть она все растет и растет, тогда раджагуна и тамагуна, такова природа тамагуны и раджагуны. Они постоянно хотят вломиться в сердце, то есть сломать замок и ворваться в сердце. И когда раджа и тамагуна хотят зайти в сердце, то саттвагуна — это означает быть начеку. Когда в сердце саттвагуна, тогда раджагуна, тамагуна, они немножечко, ну, как бы, нервничают, и тогда они не могут зайти. Поэтому, когда грехасти, они начеку, тогда воры, они могут попробовать сломать двери, выломать двери, но они, и у них это не получится. Подобным образом, когда саттвагуна, когда она на хорошем уровне, тогда раджа-тама-гуна, у них не остается места, они не могут найти местечко себе в сердце. Они пугаются, о, он не спит, и таким образом они уходят. Таким образом вы сможете победить раджа-тама-гуну. И когда раджа-тамагуна, они не входят в ваше сердце, тогда вы чувствуете более комфортно себя. Будьте внимательны, те, кто джентльмены, кто под влиянием саттвагуны. Раджа тамагуна иногда нападает на них. Они же материальны. Саттвагуна — это возвышенный уровень, тем не менее, это материя. Раджа гуна всегда пытается войти, тама гуна тоже.
иногда какое-то осквернение трогает их сердце. Но если их сознание на высоте, они понимают, нет, это ненормально, это нехорошо. И это такое вот, они самокритично к себе относятся, они пробуют исправляться. Когда сатва, когда сатва на высоком уровне, тогда тама и раджа, они хотят зайти в сердце. И когда вы что-то смотрите, что-то видите, вы хотите наслаждаться, может быть, этим. Но человек, у кого сатвагуна на высоком уровне, он сразу же отдает себе в этом отчет. А, нет, это ненормально, так не нужно поступать. Нет, это ненормально. И он пытается увести ум от объекта наслаждения. То есть ум хочет стремиться к объекту наслаждения, но благодаря сатвагуне, то есть вот его сознание, оно контролирует своего рода вот эти импульсы ума. Благодаря сатвагуне человек, он управляет вот этими импульсами. И это возможно для вайшнав. То есть я вам сейчас говорю в общем, то есть те, кто в сатвагуне, они перенаправляют ум. Они говорят, нет, тебе не нужно туда идти, это плохо. То есть когда гуна на высоте, когда сатва гуна на высоте, тогда когда какие-то проблемы случаются в уме, сатва гуна помогает перенаправить ум. Это возможно. Невозможно на 100%. На 100% это возможно, когда вы станете вайшнавами. Когда кто-то становится чистым вайшнавом, тогда все органы чувств, они как собаки. То есть вы им приказали, сядь тут. И окей, все. Иди теперь со мной. Тогда собака, она слушается. Это просто натренированная собака. Когда вы станете чистыми вайшнавами, тогда все ваши органы чувств и ум, они будут вашими наученными собаками, то есть тренированными собаками. Но не сейчас. Когда раджа-тамагуна, они испарятся из вашей жизни, вы расслабитесь и почувствуете себя комфортно. Но, тем не менее, проблемы есть, потому что нужно передвинуться на следующий уровень, на уровень шуддасатвы. Но, по крайней мере, нужно избавиться от раджа-тамагуны. И если у вас получится достичь уровня шуддасатвы, тогда у вас не будет больше проблем. Нирантар. Кшантир Абьякта Калатам. И вы, вот эта шлока будет применяться в вашем случае, но не ранее. То есть до того, как вы станете гуру, до того момента, как вы станете вайшнавами, будут какие-то беспокойство у вас. Никто не может сказать, что они бесстрашны. Так или иначе, все они боятся чего-то. Кто-то может разыгрывать представление, что они там бесстрашные, что все у них в порядке, но в сердце будут какие-то беспокойства. Кто-то может разыгрывать спектакль, что они там суперумные, но на самом деле они слабые, они неумные. Только Горакишор Дас Бабджи Махарадж умный. Кешава Махарадж умный, разумный, Бхакти Сиддханта Сарасвати Такур, они умные, они в любой ситуации, они не боятся ничего. Таким образом, написано, когда сатвагуна увеличится в чьей-то жизни, тогда, то есть те, кто разбираются в этом, мудрецы, они это одобряют, то есть, о, здорово, хорошо, очень хорошо. А когда кто-то, он преисполнен тамагун и раджагун, тогда вот эти вот пандиты, мудрецы, они понимают это, что-то не так. Когда мы будем жить далеко от Майяпура, как нам поддерживать сатвагуну? Многие преданные обращались к Гуру Махарадж. Махарадж, как мы можем, то есть мы живем в таких странах, там все такое негативное.
они, им даже, у них даже нет возможности поклоняться Туласи, потому что, например, в Сибири Тулси погибает. И во Вриндаване, когда очень холодно становится, там тоже Тулси оставляют тела, ну то есть погибают. И каким-то образом нужно служить Тулси Деви. Если нет деревца Тулси Деви, тогда можно взять фотографию. И в итоге вот эти преданные, они создали такой аквариум с светом, с теплым светом. То есть особый свет, который разогревает пространство. И, в общем, и Тулси таким образом может поддерживать фотосинтез, ну, то есть как-то организовались преданные. Тулси очень сложно выживать в таких холодных странах. И вот сейчас я хочу обсудить очень важный момент. Когда вы находитесь вдали от Прабхупады, от Гуру Варги, вам нужно поддерживать такой уровень жизни. Вот он уехал в Германию на 7-10 дней, он себя почувствовал в аду, как будто он задыхался. Ему нужно было уехать, и он почувствовал что-то, ну, что не хватает ему кислорода. Это признак, это очень хороший признак. И вам нужно также чувствовать... иметь такие же мысли. Когда вы живете, ну, не в даме, вы должны помнить вот это вот все, что я вам сейчас скажу. Вы постоянно слушайте об этом, закрывайтесь в комнате, обрезайте все контакты с женами, детьми, и в день, по крайней мере, один раз найдите такое время, чтобы читать джапу и так далее. Как увеличить сатвагуну? Я сейчас не говорю о шуддасатве. Шуддасатва вдалеке. Когда я получу шуддасатву, я получу Бхагавана. Я найду Бхагавана в своем сердце. Сейчас я вам объясняю, как увеличить материальную сатвагуну. Сатвагуна может быть увеличена, служа сатвагуны. Прям как деньги делают деньги. Если я вкладываю 10 лаков рупий, то я могу получить процент интереса. И бхакти, почему вы совершаете бхакти? Чтобы получить бхакти, вы вкладываете деньги, зачем куда-то? Вы хотите получить интересы, прибыль. То есть деньги делают деньги. А почему вы совершаете бхакти? Чтобы получить еще больше бхакти. Бхакти, она зачинает бхакти, деньги зачинают деньги, а вражда зачинает вражду. Ничто иное. Какую прибыль могут люди получить, враждуя? Никто никогда не добился успеха или никогда не добьется в будущем успеха. Никто не добился успеха, не добивается, не добьется, идя против абсолютной истины. Вы можете обладать огромным количеством деньгами, но вы получите только зеленый банан в итоге. Чтобы увеличить сатвагуну, мы очень хотим увеличить сатвагуну. И чтобы увеличить сатвагуну, вам нужно служить сатвагуне. А что это означает? Что это означает? Чтобы увеличить сатву, вам нужно служить сатве. Не понимаете? Чтобы увеличить сатву в вашей жизни, вам нужно служить сатве. А как служить сатве? А что это означает? Сатвагуна означает, Бхагаван говорит, что нужно служить всей сатве. Я вам объясню все по порядку. Ваш прасад должен быть сатвичным. Я обсужу все эти моменты. Прасад должен быть сатвичным. Но вы, если будете есть какую-то ерунду, то вы никогда не сможете поддержать чистоту. Чистота — это важнейшее нечто. Внутренняя чистота и внешняя чистота. Чтобы увеличить сатвагуну, нужно служить сатвагуне. First of all, begin agamo, agamo. What do you mean agam? А что имеет, что значит агам? Нигам агам? Нигам означает
Нигам — это, нигам — это веды. Веды по-другому зовутся нигам. И поток дивья гьяны, он снисходит через агам. То есть первый поток — это через парампару, Кришна ходит и чатурмуха и так далее. А второй поток, он исходит от санкаршана чатурсан. Это два потока дивья гьяны. Как Ганга, одна Алокананда, другая Мандакини. Ганга одна, но она разделяется на Мандакини и на Алокананда. Агам означает, как нигам означает, вы должны зависеть от сатвических писаний, от сатвических шастр. Вы не можете читать, изучать тамасические шастры. Шастр очень много. Шастры, они разделены на три категории. Первая категория — это сатвические писания, потом вторая — это раджасические писания, и третья — это тамасические писания. Тамасические шастры. В тамасических писаниях вы узнаете, что Шанкар Бхагаван — это предоминирующий фактор. В Раджа-шастра говорится о Брахме, о том, что он предоминирующая татва. А в сатвических шастрах вы узнаете о Вишну. И вот это три категории шастр. А вы, если вы спросите, а почему, а зачем Бхагаван это все затеял? Это же опасно. Нет, это не опасно. Что же делать? Бхагаван, он милостив по отношению ко всем и каждому. Если они в тамасе, ну пусть они получат какую-то поддержку. Они в тамагуне уже. По крайней мере, они получат какую-то помощь выбраться из этой тамагуны. Они примут Шанкар Бхагавана, кто является вайшнавом, но он обязательно им поможет выбраться. Что же поделать? Он принял ответственность за тамагуну. Бхагаван, он для всех дает решение. Хорошо, ты такой павший, ну попробуй хотя бы вот это. А иначе они совсем потеряются. Но через вот эти тамасические писания они могут каким-то образом получить какую-то поддержку. И посредством этих писаний, возможно, им получится перейти на раджагуну в следующей жизни, еще что-то. Потом они могут что-то осознать, что раджагуна — это неразумно, и постепенно они осознают важность сатвагуны. То есть это такой постепенный процесс. То есть у нас есть разные шастры, и они разделены на три части. Первое — это сатвические шастры. Вишну Пураны, Бхагаватам — это все сатвические шастры. Агни Пурана. Брахманда Пурана — это Раджас. И Матсья Пурана и так далее — это все тамасические шастры. Если чистый вайшнав будет изучать все вот эти шастры, они получат нектар, но он скрыт. Если чистый вайшнав будет изучать Курма-пурану, Сканда-пурану, Падма-пурану, Падма-пурана — это сатвическая шастра. Вишну-пурана — это тоже сатва. Но есть и также и раджасические, и тамасические пураны. Но если чистый вайшнав будет изучать писания, все писания, они везде найдут только нектар. Но обычные люди, слепые люди в тамасе, они поймут то, что практично для них. Они поклоняются Бхагавану с вином, марихуаной. Не знаете ганджу? Ганджа, они вот берут вот это вот наркотики, курят траву. И они думают, что Шанкар Бхагаван, он так живет, то есть тоже принимает. Они предлагают ему вино и ганджу. Они думают, что он постоянно пребывает в опьянении. Да, он в опьянении, но он в опьянении не посредством ганджи и вина.
из-за Харибхакти он в опьянении. Но они его видят, его тело, оно покрыто пеплом из крематория. Они считают, что он какой-то грязный, там со змеями на шее там, и так далее. Но люди вот эти вот, они курят, пьют, предлагают Шанкару, Тамагуна. По крайней мере, они будут поклоняться Шанкару, будут предлагать ему воду и так далее, будут продолжать курить свои... Ну, по крайней мере, они будут произносить имена Шивы Шанкара. По крайней мере, они получат какое-то благо. Таким образом, вам могу также показать Раджагуну, то есть также Раджагуни, те, кто под влиянием Раджаса, в ком Раджас предоминирует, они не принимают сатвические шастры. Они не дошли до этого уровня на данный момент. Поэтому они находят какое-то утешение в раджасических шастрах. И все получают поддержку, все, абсолютно все. И как принимать шастры? Рупа, Санатана, Рагунат, Бхатта, Рагунат Дас Госвами. Что, чем они занимались? Они очень могущественны. Банде рупа санатану рагджуго сриджибого палако. Банде рупа санатану рагджуго сриджибого палако. So they are going to get the cream. Tomorrow I can explain how they are going to. И завтра я объясню, как Госвами они взбивают все шастры, получают суть шастры.